того, что а, собственник кукурузы, ему легко доказать, что он ее собственник. То есть мы не, не убираем кукурузу с тем, чтобы ее забрать себе. Нам, как бы, нам не нужна чужая кукуруза, да? мы отстаиваем свою землю, не более. А, наша позиция, мы озвучивали ее а, менеджменту Батьховщины, в том, что мы, мы заходим нашей техникой на нашу землю, мы убираем кукурузу и... Отдаем ее собственнику, который придет и, и докажет, что она наша это, В суде это делается элементарно, потому что есть свидетели То есть мы вписываем да, в рамках правового поля Мы, а, то есть Доказать, что это кукуруза чья-то, это легко Есть бухгалтерская документация, есть показания свидетелей, есть показания компаньоров, То есть это сделать легко За, за уборку вы возьмете? Ну, да Посчитать, придорого или Нет, конечно, нет но почему а, было не сказать, что ребята ваши кукурузы заберите? Нам надо нет. уже сеять. То есть здесь от земли будут насеяны, нам надо готовить почву и надо сеять. Основание, надо возвращаться, в принципе, начинать несколько кукурузы, а начинать из земли. Да? То есть 2010 год подписаны договора, и в до дату времени договора действуют. Договора зарегистрированы и не зарегистрированы на стол батьківщину, договора зарегистрированы на Борсика. Борсук как, как физическое лицо, то есть Борсук Иван Григорьевич. И не ФОП, во-первых, АФГ, да, то есть фермерское хозя... господарство, а именно как Борсук Иван Григорьевич, как физическое лицо. Говорят, действует с 2010 -го года. И, и акцент еще раз говорю, земля, земля давно не принадлежит Батьковщине. То есть, если говорить еще правильно, Батьковщина, э, ни одного... Э, даже часа не имела права на эту землю, потому что у нее нет договоров, зарегистрированных даже с 2007 или 2001 года. То есть, зарегистрированные договора только с Борсу. Они подтверждены реестром, они подтверждены, вот здесь вы там посмотрите, есть печать регистратора, есть печать администрации, есть подпись Она на всех договорах. То есть, все, все спорные земли, которые мы сейчас обсуждаем, вот это все такие папочки, мы готовы предоставить электронную варианту любую информацию. Вы можете запросить в реестре и получить ответ. То есть на сегодняшний день эта земля не ватерщины.